Приветствую, ребята! Хочу поделиться опытом по устранению неприятного хруста на своей машине Volkswagen B5 Passat. В один прекрасный момент с левой стороны начало что-то скрипеть. Очень неприятно было. Вот когда крутил руль, скрипело все нереально. В принципе, сейчас справа начало скрипеть уже. Заехал я на станцию. Специалисты мне сказали, что это стоечка стабилизатора. Она маленькая такая, алюминиевая. В общем, заехал, взял стоечку, приехал обратно на станцию. Начали опять смотреть и пришли к выводу, что это не стоечка стабилизатора, это нижний рычаг. И нужно было либо поменять нижний рычаг, передний левый, либо сделать реставрацию. Реставрацию я не стал делать шаровой, я решил купить новый рычаг. Он мне обошелся, тайванский рычаг, где-то в 600 гривен. В принципе, я его поменял, проблема исчезла.